заступнице усердная, Мати Господа Вышнего, за всех молишься Сына Твоего Христа Бога нашего, и всем творишь и спастися, державный Твой покров прибегающим, всех нас заступи, о Господи, царице и владыце. Я приехал в Пистяки в 1993 году. Приехал для себя неожиданно, и мне казалось, что приехал просто в деревню. Я, конечно, видел деревни и не такие, но когда районный город оказался настоящей деревней, для меня было это маленечко удивительно. До этого я уже прошел большой опыт как просто личной работы на разных работах, начиная от слесаря, сучкоруба, чекировщика, грузчика до руководителя, и даже в Московском областном правительстве занимал должность ведущего специалиста по внешнеэкономической и предпринимательской деятельности. До этого уже была учеба в высших учебных заведениях, и уже было некое понимание, как можно и нужно сделать жизнь общины и церкви из опыта пребывания в общине отца Анатолия Анисимова, теперь Августина, епископа Городецкого. Там были грамотные разговоры, активная деятельность и такое четкое понимание, что все можно сделать самим, если быть активными. Приехав сюда, я думал, что точно так же соберется активная и умная интеллигенция. Мы будем говорить умно о духовности, мы будем изучать Феофана Затворника, Иоанна Златоустова, Бричанинова, и все остальное. Такая казалась жизнь кабинетной, что придется воспитывать и все остальное. Ничего подобного. Пришлось быть истопником, маляром, грузчиком, кочегаром, и всем, чем полагается в восстанавливающей старенькой церкви, которая до этого много лет была домом культуры, потом за непригодностью ее отопления и стала складом, и 20 лет простояла еще заброшенным складом. Но приехав сюда и попробовав это житие умной религии, я вдруг столкнулся с тем, что народ-то другой. Народ-то немножечко верит по-своему. У народа какой-то взгляд на религию более глубокий и менее суетливый, чем у меня. Я уж так скажу точно.
И поэтому пришлось прислушиваться, что хочет этот народ. А народ был удивительный. Я почему говорю был, потому что вот поколение, с которым мы здесь все начинали, оно ушло. В общем-то, как говорится, из стареньких уже нет никого, а те, кто были молоды, стали старенькими. И что они знали? Они помнили старых батюшек, которых убили, расстреляли, закопали здесь под церковью. Я вам это еще расскажу. И они ссылались на батюшек, которые, в общем-то, в округе есть. В округе было две служащих церкви в то время. Это в Нижнем Ландихе. Но все мне настоятельно говорили Чихачева. Я слышал это Чихачева и слышал отца Иоанна. Ну и знаете, конечно, по молодости, когда тебе говорят, а вот отец Иоанн сказал вот так. А вот отец Иоанн сказал вот... Естественно, возникает некая такая ревность, и хочется увидеть этого и отца Иоанна. К этому времени я уже был со многими, можно так сказать, старцами знаком. У меня мой батюшка, отец Наум, в Лавре был пример самого настоящего старца. Тогда еще отец Кирилл Павлов тоже был в силе, еще принимал, и с ним тоже встречались. Ну и так, было большое общение священников, была большая какая-то такая общий интерес друг к другу. И главное, у всех были свои мысли, как сделать церковь. Вот, все знали, как ее сделать, и все хотели быть апостолами. Но здесь отец Иоанн, как говорится, прица во языцах, в общем-то, установил некую планку, которая уже имелась. И самые замечательные мои прихожанки, там Рыбкина, Баландина, ой, все, Мамонова и другие, чуть что, ссылались на него. Но вера была поразительная. То есть вот как там, какой-то, для меня это странно, я ж чего, я молодой, мне чего там, 40 чуть-чуть с лишним, и вдруг тут какой-то дед 80 с лишним лет лезет на самый купол, ставит там какой-то крест. Дед рассказывает чудеса, как он в войну стал верующим, поняв, что он может погибнуть, потому что здесь ломал колокольню. Вот
такой с ним случился случай, что его чуть не накрыло там артиллерийским огнем, и он, сидя в окопах, вдруг вспомнил Бога, а ему как бы был голос: так а колокольню-то ты зачем ломал? А здесь была колокольня, и он ее действительно ломал. Вот. И вот это все, такое поведение людей, меня, конечно, настроило на то, что нужно встречаться с отцом Иоанном, а потому что кто чего не расскажет, он тут почти всех покрестил, он тут кого можно повенчал уже. Но это еще 93-й год, друзья. 93-й. Это только-только еще мы выходим вот из этого советского состояния, когда еще церквей в большом количестве нет, когда еще есть вот это советское сознание у многих, что Бога нет, но почему-то теперь можно в Него верить. И я вот сейчас, ну или какое-то время уже вспоминая о том, когда же приехал сюда отец Иоанн, с большим удивлением думаю, а как же он сюда приехал? 79-й год. Я помню этот год, это подготовка началась к Олимпиаде, все шумели, все чистили. Вот. К 80-му году Хрущев обещал показать последнего священника в СССР. И это витало. Так как я в это время сам был комсомольцем и в райкоме комсомола что-то слышал и так далее, то, в общем-то, если в Москве считалось, что храмы надо почистить, иностранцы приедут, их посмотрят и все остальное, то, как ни странно, общая ситуация была в стране такая, что религии у нас нет, и в общем-то, надо всячески от нее открещиваться. И больше того, интересный у меня случай получился. Кстати, это первое чудо религиозное в 80-м году, которое я увидал. И случилось это так. У нас был клуб в городе Родники. Я им руководил, и еще были руководители. И у нас при клубе была, что тогда модная дискотека. И на Пасху нашу дискотеку отправили в село Острецово. И все помнят, ну, наш возраст, что отправляли-то на Пасху для чего? Не для того, чтобы попраздновать Пасху, а для того, чтобы молодежь не пошла на Пасху. Молодежь не пошла на Пасху. Это древняя традиция. Здесь тоже я встретил учителя истории, который рассказал, как им Пасху, комсомольцам 32-го, 33-го, 35-го, не помню какого года, тоже приказывали проводить, отвлекая молодежь. Он рассказывал трагическую историю, потому что их обязали, прошла по линии комсомола такая обязанность, в ночь на Пасху собрать металлолом на кладбище, на прицерковном кладбище. По-моему, это было либо в Георгиевском, не помню, либо в Никулино, не помню где, но он был там комсомольский руководитель, и если кто-то мог прикинуться, что он заболел, то мне, говорит, уж вообще нельзя было это оставить. И вот я, говорит, в детстве был верующий. Я пел в церковном хоре мальчиков, я пел здесь, приезжали в Пестяки, пели в хоре. И вдруг он комсомольский руководитель, и вдруг ему
нужно собирать металлолом ночью на Пасху. И вот мы, говорит, вышли и видим, горят окна, в окнах свет от свечей церкви. Там поют тихонечко наши родители. Но как тихонечко? Здесь народ долго держался верующим, и храмы закрывали, а народ ходил. А мы, говорит, вышли собирать что? Кресты, ограды. И, видя все это, мы плакали. Но чтобы не видно было слез, что ты делаешь такую гнусность, мы пели революционные песни. И вот они там поют каноны пасхальные, а мы революционные песни и не смотрим друг на друга, потому что текут слезы. Текут слезы. За всех молишь Сына Твоего, Христа Бога нашего, и всем творишь спастися, державный Твой покров прибегающим. Эх, нас заступи, о Господи, Царице и Владычице, ближе напасти Христов вечных болезней, о, прими меня грехи многими, предстоящих ты молящихся тебе. Мы на Пасху в Стрельцово развернули эту дискотеку. И чего-то вот перед 12 часами, когда вот уже должен быть крестный ход, я взял и остановил, говорю, а теперь давайте все в храм. И вся молодежь, вся дискотека в храм. Купили даже свечки, пошли на центр, значит, храма, ну там не очень много было народу. Вот мы все убрались еле-еле. И вот я стою со свечкой. Рядом стоит девушка еще со свечкой. И девушка стояла и спрашивает, а зачем мы свечки купили и со свечками стоим? А я что-то такой пошутить ей говорю, да ты что, пока свечка горит, мы живем. Такая у меня фраза. Вот. И стоим дальше. Вдруг слышу, Смотрю на девушку, у нее вот такие глаза. Она смотрит на свечку, а свечка у нее потухла. Я вот сейчас даже... Мне сейчас не по себе. И я стою, говорю, что? Потухла? Она говорит, я умру. И вдруг свечка раз на наших глазах и загорелась опять. Вы не представляете, какое было это удивительное для меня чудо. И я по комсомольской линии получил там и выговор и так далее. Больше нас на Пасху не посылали. Но вот это чудо отношений вот со свечкой опять привело меня, как я стал журналистом, стал работать в газете в Стрельцово и в храм. Это заставило меня интересоваться, а что же там происходит. И заставило уже тогда думать, а что люди в вере имеют. Так вот, когда здесь эти верующие люди
в вере, оказывается, имели самую, на мой взгляд, важную вещь, что без веры, пока горит вера, жить нельзя, пока она есть, жизнь идет, как свечка. Это меня и укрепляло, и удивляло, но больше всего удивляло, что вера-то у них осталась. Вот отец Иоанн. Отец Иоанн. Я не мог поехать в Чихачево, значит, транспорта своего не было. Как-то раз мы ехали, меня провезли через Чихачево в 93-м же году. Вот. Но через Нижний Ландих там была дорога, и она была прям по территории, можно так сказать, храма. Эта дорога как-то шла. Но остановился, посмотрел, в общем-то никого нет. Но в 93-м году у меня уже случилась проблема, я умер. Это я вам все время рассказываю. И после смерти я уже вернулся сюда немножечко другим. Желание быть какой-то общей служебной массе, ну, то есть вот вместе со всеми священниками делать то, что здесь, она укрепилась, и желание повстречаться с отцом Иоанном укрепилось. Но отец Иоанн приехал сам. Приехал сам, либо в конце 93-го года, но вот я почему-то помню, что тепло было, осень или еще, либо в начале 94-го, наверное, года. Потому что к 95-му мы с ним уже очень хорошо дружили. Вот, приехал, мне сообщает, там приехал отец Иоанн, а я думаю, с претензиями, что ли, почему он вдруг ко мне явился. А он с подарками. У него какие-то подарки, у него... И мы долго беседовали на тему. Здесь много моих чад, вот, я к ним езжу в гости, я их крестил. Ты уж, батюшка, не обижайся, если я и буду дальше приезжать, если буду крестить, когда они попросят. Я, конечно, не обижался. И я слышал, что так, в общем-то, делал, поскольку время от времени кто-то приходил, говорил, нас покрестил отец Иоанн. Вы нас причастите, он велел причаститься у вас. И это было для меня даже в какой-то степени, можно так сказать, приятно. Потому что если он покрестил, это одно, а то, что он говорит, а вот воцерковиться, давайте к отцу Михаилу, там и будете воцерковляться. Пречистым твоим образом со слезами и невозвратно надежду имущих на тебя, избавление всех зол, всем полезная даруй, и вся спасибо Богородице Деву, ты его истинно божественный покров. И вот, когда я встретился с ним, а потом потихонечку узнавал, как все эти крещения, моления там или еще что-то происходили в это советское время, а надо сказать, что, конечно, послабление это, если оно появилось, ну, в 91-м, 92-м году, что ли. Здесь вот в 92-м начали открывать, ну, в 90 даже году, то 10 лет он жил по советским
как говорится, законам. По советским законам ему нельзя было выезжать в город и все это крещение тут производить и так далее. По советским законам он должен был сдавать 90% своего дохода в фонд мира добровольно. Вот, и поэтому священники, как я потом узнал, старались брать продуктами, какими-то, в общем, этими, потому что если брать деньгами, их надо было все фиксировать, и надо было... Ну и по советским законам он должен был, как все священники, как оказалось, еще и докладывать, нет ли там каких неправильных разговоров и неправильных, значит, стремлений, и многие священники это делали. Но он не делал, по-видимому, не делал, потому что так, как к нему относилось население, как это население укрепилось к этому времени в вере, было видно, что ему доверяют. Больше того, я услышал некоторые такие рассказы, где эта тайна была на грани, можно так сказать, самой человеческой жизни. Ну, например, я какое-то время пришел на отпевание бывшего начальника милиции, а жена его и говорит: а муж-то до последнего верил. Он говорит, и все время верил, хоть и был коммунист, там и начальник, но он тайно ездил, и вот посмотрите, она открыла шифонер, а там на задней стенке шифонера несколько икон висит. И говорит, вот посмотрите, он, когда уж совсем-совсем тяжело было, вот он ночью съездит, а потом откроет шифонер, и вот здесь стоит. И ее можно было понять, потому что если бы его застали в Чихачево со священником на исповеди, на разговоре, это конец жизни. То есть его бы точно изгнали из всех партийных структур и все остальное. Ну вот такая была история. И вот меня все время не оставляет вопрос, как вот эта вера переходит из поколения в поколение, и каким образом она выживает, когда, казалось бы, вокруг и нет никаких условий, когда нет церквей, когда нет проповедников, когда нет никакой, можно так сказать, информации или еще что-то. Но еще интереснее меня не то, что мучает, я все время пытаюсь это все все-таки изучить, понять и так далее. А как она переходит из поколения советского в поколение несоветское, и несоветское поколение вдруг становится еще больше верующие, и в нем горит вот эта свеча. Горит эта свеча. Раба Божия Мария, у меня у отца была ситуация. Сгорел дом на 2 хозяина. И на него, получается, хотели повесить почти 2 миллиона. И батюшка сказал, судите, это мошенники. Слава Богу, почти все разрешилось. Слава Богу. Еду благодарить. По молитвам батюшки Аники все у вас сложилось. Слава Богу. Простите за слезы, просто ничего. Слава Богу. Спасибо. Кто зажигает эти свечи? И если мы можем сказать, что, конечно, вера – это избранность человека. Господь сам этого человека избрал, Господь сам его ведет, Господь попускает ему испытания там и все остальное, то от человека тоже много зависит. От того, кто его ведет.
зависит еще больше. И поэтому я удивлен, что в некоторых храмах вроде служат спокойно, все у них есть, все у них пристроено и так далее. Нет только прихожан. Нет прихожан. А в таком храме, который по существу вот в 80-м году приехать в глушь, где ни дороги, ни поселения рядом никакого, потому что у храма-то 2 дома стояло, вот на кладбище храм, и вдруг зажечься таким светильником, от которого тысячи и тысячи свечек зажглись и живут. И живут, и больше того, они стоят в вере твердо. Они стоят вот в том состоянии, которому его научил духовник, и горят тем огнем, который у духовника. И поэтому вот, конечно, у меня очень такая есть опасность того, что вот свеча горит, все мы живы, а свечи начинает потухать, и потухать начинает как бы вера. Для меня вот лично тяжело, как уходит отец Кирилл, отец Наум, отец Амвросий Юрасов, ну и так далее. Множество замечательных отцов, которые действительно горят свечками. Вот тем самым светильником, который нельзя оставлять под кроватью, если уж ты его зажег. И та же самая опасность сейчас, что пока горит отец Ионикий, горит эта вера. Вот кто ходит вот этими крестными ходами сейчас целый день? Кто вот этой огромной очередью и огромной толпой ночью стоит к батюшке на прием? Кто едет поддерживать, молиться и все остальное делать сейчас в это тяжелое для него время? Вот эти свечки, которые он зажег. Потухнут эти свечки, если его вдруг не станет. Если, как я слышал, планирует его то ли в психушку отвезти, то ли в дальний монастырь отправить, чтобы к нему доступа не было. На мой взгляд, к сожалению, многие потухнут. Но еще больше сожалений возникает от того, что они останутся гореть, но с другим светом, не с общим светом церкви, а с обидой на этого епископа, который все организовал, или митрополит, я не знаю, от кого, от главного идет, с обидой на этого Ефанова, который приехал и то, что святое десятилетиями было для людей, запросто оскверняет и готов, как я понял, все, что тут ценное, куда-то девать. Поэтому мне кажется, сейчас очень важно не просто сохранить там жизнь отцу Ионикию. Конечно, хотелось бы, чтобы он еще 10 или 1,5 или 2 десятка лет пожил, хотя это будет настоящее чудо в таком больном состоянии для этого человека. Но мне хотелось главного, чтобы вот этот светильник, вот эти свечки, это общий крестный ход с факелами, который зажегся в Чихачево за 40 лет служения батюшки, он не просто не потухал, чтобы он был общим светом нашей русской православной церкви.
Русской Православной Церкви. Галина, расскажите свою историю, что у вас произошло по молитвам нашего батюшки Аники с вашим мужем. Муж у меня случилось несчастье. У мужа был обширный инфаркт. И после инфаркта нам поставили онкологию, поскольку на вторые сутки в реанимации открылось кровотечение. Открылось кровотечение 12-перстной кишки и желудочные. И вот его врачи спасали 3 суток. 3 суток он был то в сознании, то без сознания. В общем, очень был тяжелый. И понятно, что здесь у нас жил брат Анатолий, и мы сразу обратились к батюшке Анике за помощью. И вот по стечении на 4-е сутки я ехала от него, и батюшка Анике мне звонит, что ему стало легче. Я говорю, батюшка Анике, конечно, ему стало легче, потому что у него остановили кровотечение. И вот Батюшка молился. батюшка молился денно и ношно, и таким образом вот удалось спасти мужа. И после этого случая, вот мы живем уже 6 лет. Да, нет, вот еще нужно сказать, что после повторной ФГС у нас чудесным образом исчезла онкология. Опять же, вот по молитвам Опять по молитвам батюшки Аники, Очинки. Ну, сейчас как ваш муж вообще себя чувствует? Слава тебе, Господи. Все, слава Богу. Слава Богу. Да. Слава Богу за Да. все. Вот 6 лет уже. Чудные дела Твои, Господи, Да. по нашим вот таким Да. молитвенникам, старцам. Слава Богу. Спасибо большое, Галина. Что-то такое впечатление, что некоторые просто раскидываются верующими, горящими в вере. А там 1000 человек, да наплевать, мы погоним. А там еще 1000 человек, да тоже наплевать, нам хватит. Как хватит? Почему хватит? С какой стати они, как вот в некоторых экономических кругах сделали элиту, и эта элита как бы особая, вот она и есть, и ей хватит. Точно так же создают некую какую-то элиту при церкви, что вот останется 1%, получается, и им хватит. Откуда вот это понимание, что этот контингент, как их назвали, эти сектанты нам не нужны. Не нужны. Кстати, ну никак они не сектанты, мы об этом специально поговорим, потому что очень смешно людей, которые кроме канонов и идеологии Русской Православной Церкви не имеют ничего другого, да и не думают иметь ничего другого. Вот служит батюшка канон, делает все как надо, ну и все, вот это и хорошо. Вдруг оказались в сектантах. Так что, дорогие мои, стояние продолжается. Вы можете в нем поучаствовать, можете приехать, поддержать батюшку. Можете дома помолиться за него, за укрепление веры. Вот. И можете даже поучаствовать вот в нашей этой акции создания роликов хороших об отца Иоанне Анике и доказывающих, почему там эти люди находятся. Они ж там не потому, что там что-то плохо говорят про правительство, что там... Они же не для этого туда едут. Там больница, духовная больница, да и физическая в большой степени медицина там. Поэтому можете вот тоже снять ролик с рассказом о том, что вам отец Иоанн Аникий хорошего сказал, как
по его молитвам и потому, что вы съездили в Чихачево, у вас произошли какие-то хорошие вещи. И вот вам телефон мой. По номеру телефона можете найти меня либо в WhatsApp, либо в Телеграме. И отошлите туда свой небольшой рассказ. Вот поставили камеру и рассказали, почему вы ездите в Чихачево. Пусть все услышат, что все вы там не потому, что какие-то неправильные или еще что-то, а потому, что там Бог являет чудо. И являет Он это чудо через человека, который приблизился к Нему в своем, можно так сказать, апостольском состоянии. Это совершенно нормальное состояние, которое должно быть на самом деле у каждого священника. И понятна ревность тех, у кого этого нет, к которым не едет никто. Как батюшка говорит, ну так ехали бы к ним, я бы не... А к ним не едут и не идут. Так что, дорогие мои, давайте стоять в вере, давайте сохранять церковь свою православную. Не будем думать, что вот из-за этих Ефановых все уже погибло и вера наша уже канула в лету. Будем верить, что Господь, попуская все это, нас с вами и укрепляет в нашей вере. Здоровья вам всем, радости. Аминь.